Доброго дня. Решил поговорить на тему подвески Camry 40. Ну и не только 40, это касаемо и 50, и 55, там и хуй еще как пойми каких. Потому что подвеска у них практически всех одинаковая. В 30-х тоже, в принципе. Ой. Что меня вообще волнует? Волнует меня, получается, задний стук. Блять, это просто пиздец. Я так устал от него уже. Грохочет, блядь, как знаете, как будто горох, блядь, мелкий такой, блядь, это гремит, блядь. Ай. Начитался форумов, блядь, да и сам подумал. Хотя, блядь, менял, ну когда подвеску я обслуживал в мае прошлого года. Сайлентблоки перепрессовывали, большие работы проводили там. Вообще. Задняя подвеска грохот, передняя подвеска грохот, спереди стоят контрактные хорошие стойки. Кстати, стойки, о, блин, жесткие такие, едешь, короче. Раз, раньше обруливаешь там, ямы, не ямы, там, блядь, повороты, машина кренилась вообще пиздец. Сейчас раз, и морда прям такая прижимистая стала, блядь. Я что-то почитал, там написано было на иностранном, на японском, что ли, газ, масло, газ, что-то такое, блядь. Я раньше видел только такие на Camry 50, блядь. А здесь оказались и на 40-ю, потому что это не на 50-ю было 100%, потому что я уже стал прошаренным на этом деле. Потому что сначала я купил на 50-ю, чтобы поставить на 40-ю передние стойки. Типа там круто, охрененно, жестко, блядь, будет там стоять, охуенно, блядь, все. На дороге, блядь. Да нихуя. Нихуя. Не подошли они. Шпильки верхние, которых чашки прикручиваются короткие, а у нас здесь идет стабилизатор сверху на чашках. И за счет этого не хватает длины, чтобы затянуть. Затягивается, вот она гайка, где-то на 50% затягивается, блядь, и остается. Это же может вырвать, блядь. Нахуй это нам цирк нужен. Вот. Начнем с задней части. Купил я, значит, по рекомендациям, блядь, на форумах, хуёромах. Вот такие, блядь, втулки стабилизатора. Это я уже купил наперед. Еще, блядь, не менял, там дорого стоит, пиздец. Получается, поменять передние вот эти вот хуёвины, блядь, втулки стабилизатора, блядь, стоит 4,5-5 тысяч рублей, блядь. Охуели вообще. А что так? А они говорят, ну там же надо, блядь, подрамник вывешивать, нахуй. Я говорю, ну ладно, хуй с вами. Не стал пока делать, блядь. Так, сука, напряжно. Да сейчас вся страна напряжно живет, блядь. О чем говорить. Вот. Пока лежат, ждут лучших времен, так скажем. Задние я купил, поменял сам, блядь. Хули их там менять. Колесо открутил, блядь. Стабилизатор, стойку стабилизатора тоже открутил, блядь. Чтобы не было вот этого давления туда вниз. Потому что без этого вы хуй. Кстати, брал Машума, нормальная тема, блядь. И взял, кстати, что передние, что задние на размер меньше. Потому что естественный износ у стабилизатора имеется. Он будет стучать. Поставил на размер меньше. Хуй, блядь, так же стучит. Есть подозрение на то, что, в принципе, я раньше эти втулки нихуя не менял. То есть они до сих пор родные. Рычаги подвески. Рычаги подвески задние там где цапфа, хуяпа, блядь. Ой. Вот такие, так они выглядят. Видно, не видно, хуй знает. О. Там получается вот эти части, которые входят в этот подрамник, они, блядь,
на сайлентблоках. Развальные поменять не проблема. А поменять, которые дальше туда, к топливному баку идут, там уж проблема. А почему? А потому что подрамник очень близко стоит к баку. Либо бак, блядь, снимать, либо подрамник опускать. Смотря на один малый, блядь, на сервисе делал. Опускал подрамник. И с подушек глушитель снял. Все это облокотил. Блядь, в условиях сервиса это делать, это хуйня. Сейчас обратись, блядь, это рублей 10 нахуй точно возьмут за работу только, блядь. Перепрессовать. И я думаю, нахуй, перепрессовать, наверное, их тоже выйдет охуенную копеечку. А вот 4 рычага бэушные с привезенки, блядь, в охуенном состоянии на вид. Даже нежачные нет, нихуя. 8 тысяч рублей стоит без болтов. Болты, я думаю, свои, блядь, подойдут. За болты еще надо отслюнявить, нахуй. 2000 рублей, это 10 тысяч рублей с болтами. Там болты, блядь, как новые, нахуй, будут. Эх, что с болтами будет? Да нихуя болтам не будет, я думаю. Открутятся свои, блядь, в сервисе. Вот там хуй знает. Это что, погреют, я думаю, блядь. Но вот когда греешь, тоже хуево болты теряют свою прочность. И спереди грохочет, блядь. И вот знаете, на скорости едешь, все заебись. А вот едешь потихоньку, блядь. Такое ощущение, как будто нахуй горох какой-то, блядь, рассыпали спереди, сзади, блядь. Вот так вот грохочет, ебать его рот. Попробовал, блядь, стойки стабилизатора, нахуй. Они заебись еще. Они, короче, у меня износа нет, которые залиты в... Как называется, блядь? Не резина, а другой состав, более жесткий. Там, получается, полностью залито. Но они ходят очень долго. Ферма износу нет, они дохуя что делают. Я уже на них езжу, блядь, не знаю, наверное, 1040-50, наверное, уже отхуярил на них. И они, блядь, до сих пор очень жесткие, они не стучат нихуя вообще. Блядь, так раздражает, блядь. За это хочется машину эту, блядь, не знаю, с ноги уебать уже. Вот это по задней части, вот эти вот рычаги. А что с передней части может греметь? Блядь. Рейка, что ли, блядь, правда, нахуй отъемнула на 290 тысячах, на 292 тысячах километров пробега. Я еще раз повторюсь, я проводил эксперимент, полностью выкручиваешь руль, блядь, заводишь машину, нахуй. Окно опускаешь, блядь, одну руку ложишь на рулевую тягу, блядь, и начинаешь чуть так вот руль туда-сюда, туда-сюда, и ощущаешь в руку, блядь, отдачу такую, блядь. Не как, сука, как есть как будто небольшой такой ход и удар. Ход и удар. Такое ощущение, как будто, блядь, отъебнули рулевые тяги сами. Там же шар идет. Что если это рулевым тягом пиздец? Сука, 5 сервисов объездил. Никто нихуя не знает. Бабки берут, блядь. А вот тебе машину в идеальном состоянии по подвеске. Говорю, ебаный рот. Да как так, если, блядь, все стучит нахуй? Вчера, блядь, с челом проехался, блядь, на Лексусе, блядь. ЕС 250, там, блядь, вообще, сука, ну это же аналог этой, блядь. Там вообще, сука, едешь, просто плывешь, нахуй. Ни грохота, ни хуя нету, вообще не чувствуется подвеска, блядь. А здесь, ну, пиздец, нахуй. Столько денег уже уебал сюда, блядь. А толку-то, блядь. Может, кто подскажет, блядь. Может, кто что-то знает. Уже устал, блядь, от этой хуйни, уже нервы, нахуй. Сдают, потому что каждый день, блядь, ездишь на машине на работу. И что делать, блядь? Выбора нет. Купить другое. Хуй купишь денег. Это сколько надо, блядь. По маслу вроде чуть-чуть поменьше тоже стало жрать, блядь. Как по моим ощущениям. Кстати. Вот. Отъездил 5000 пробега. Съел он где-то... Сколько, блядь? Литр
Ну, литра 2, блядь, на сколько? На 5200. В принципе, уже неплохо. И езда и динамичная, и простая бывает, нахуй. Когда чем медленнее едешь, тем меньше ест. Ну почему? Потому что кольца, блядь. Раздражение в камере сгорания происходит на больших оборотах. Больше масла всасывается. Вот и все, блядь. Сейчас, блядь, в большей степени подвеска мозг выносит, нахуй. Может быть, у кого-то сервис есть в Московской области, блядь. В районе там Химок. А кто-то сможет провести диагностику, блядь, подвески. Вот. Ну ладно тогда. Жду комментарии ваших каких-то предложений, блядь. По машине, по жизни, блядь. По подвеске. Злоебучей этой. Сейчас, блядь, залезть в рейку, блядь. Тоже, я думаю, может, напрасные бабки будут вложены, нахуй. Некоторые говорят, ты заморачиваешься, блядь. Ездить до последнего, пока не развалится, пока не станет, блядь. Но я не могу так, нахуй. Как я, блядь. Потом, блядь, это еще хуже. Станешь, блядь, там эвакуаторы вызывать, ебать. Это еще больше времени потратишь и денег. Вот, как-то так.